Людно все єдно, не маючи нічого, мати, в За гроші накупити тільки час. Він всіх нас методечно поділив, когось він опустив, когось підняв, а я на кого взагалі за. Нам відкривало той незнаний швіт, ми жили щиток, ніби то був сон і можна бути вічно молодим а залишивши тілку той альбом, а мрії розлетіли, ще як дим старі фотографії на стил розкладе, Дитячі історії смішні розкажи Падечи лиш І ходим, роки рахував, і бажан так, як бів, так і зробив. І тільки в тим куди майбутнівщині тряк, ми будемо такими, не як. начнется с фотосушки. Потом будет открытие фотовыставки профессионального фотографа из Киева, из информационного агентства «Украинформ» Сергея Нищенко. Его фотопроект «Маланка в Красноильске». После этого планируется как бы, ну, разбор полета фотосушки, это так громко сказано. Будет жеребьевка, в которой я вытащу из шляпы одного из участников фотосушки и выдам от себя приз. После этого планируется показ мульти, мультимедиа проектов, так как в данное время сейчас, особенно в Европе, распространены, распространены среди фотографов именно мультимедиа проекты. Вот. После показа мультимедиа мы ждем в гости Александра Чекменева, это очень известный документалист-фотограф из Киева. Вот он прочитает лекцию о документальной фотографии. И затем будет концерт музыкальной, музыкальной группы. Кто здесь фотографии может повесить? Кто хочет? На фотосушке в основном, я так понимаю, любители, ну, может быть, профессионалы есть. Все черниговские ребята. Угу. И потом среди них вот. Среди них... Вы... Да, Выбирь. ну я не буду выбирать, просто это путем, путем жеребьевки получится. И еще ребята смогут понравившиеся фотографии обменяться. Там кто-то из пришедших может взять себе понравившуюся фотографию. Здесь много очень работ, много людей. Но... Сказать, что есть здесь можно просто что с... Большинство фотографий это просто, просто используются в качестве бумаги для того, чтобы разъяснить все. Это просто для людей, которые просто хотели принять в визию, И определенные фотографии, это просто фотографии называются «класс». Скажите, в современном современной тенденции связано с тем, что очень много людей могут себе позволить купить те фотоаппараты, которые в принципе при большом умении можно сделать достойные фотографии. То есть фото, ну, профессиональные камеры стали более доступны. как вы думаете, это положительно влияет на развитие вообще фотоискусства и фотографии как таковой? Или это наоборот плохое. Uh, есть два, конечно, варианта, потому что один может просто его использует, потому что у него есть и он считает, что я классный, значит, о, нормально, у меня качество хорошее, но при этом не выбирает ни ракурс, ни расстояние, ни точку съемки, вообще абсолютно игнорирует все правила фотографии. Но в то же время в другой, другой момент, если у человека есть фотоаппарат очень хороший, он может попытаться учиться и стремиться к лучшему и все. Такие изучают это все, то ну пригодится но надо надо стремиться скажите как вы относитесь да, к тем людям которые взяв в руки фотоаппарат предлагают э, другим людям сделать им фотосессию при этом э, ну почастую не умея просто даже делать элементарно правильные композиции там постановку кадров? очень отрицательно потому что для людей которые заказывают это все во-первых им идет недоверие к остальным фотографам потому что они не уверены в том что другие фотографы сделают правильно. А во вторых, жалко людей, которые заказывают, тратят на это деньги, хотя что получилось красиво получается. Что бы вы посоветовали тем людям, которые хотят ну, получить хорошую фотосессию, которые хотят сделать качественное фото? выбирать, тщательно выбирать фотографа, знать, что конкретно они хотят, и смотреть на его работы. А также есть такая э, штука, как сарафанное радио. Это когда кто-то посоветовал другого. То есть, в принципе, увидел, э, конкретно увидел фотографии, ему понравилось, он хочет похожее или такое же, видит, что человека есть рука убитая, и он может уже... То хорошо... есть даже на нас в век рекламы все-таки сарафанное радио остается самым лучшим и, наверное, проверенным способом. Да, потому что посмотришь, что, то есть человек заказал фотографа, он ему сделал фотосессию, у него уже есть конкретный опыт. То есть он показал, допустим, своей подружке о том, что у этот фотограф сделал такие фотографии. А эта подружка уже должна решать для себя, хочет она такое. Скажите бы, вот мы, например, находимся в городе Чернигове. Кого из черниговских фотографов вы посоветовали, например, бы для а, просто какой-нибудь портретной съемки? Кого, например, для свадебной? Анастасия Бианки. Она Её очень хороший вкус и она чувствует фотографию она художественный очень вкус вот. вот, хорошо, а тем людям, которые действительно хотят научиться фотографировать, не просто клацать первый попавшийся кадр, а все-таки научиться фотографировать что ну, им нужно делать в первую очередь может куда обратиться где ну, у нас есть училище высшая профессия профессиональное училище бытового обслуживания, там учат на фотографа. То есть там все равно надо чувствовать, но в то же время они помогут и диафрагму настроить, и выдержку. И... То есть дадут какие-то азы, без которых невозможно делать хорошо. По крайней мере, не будут фотографировать на автомате.